Вот наша старая квартира. Вот там наша коммунальная кухня со всеми знакомыми предметами. Тут наша прихожая и дверь со звонками. Эти протяжные тревожные звонки прошлого. С их помощью я буду вызывать на сцену сегодняшних участников. Вот, между прочим, телевизор, который в 1951 году уже может оказаться в декорации. Обратите внимание, он работает и показывает нас с вами. И, наконец, табуретка. Табуретка воспоминаний. Именно на табуретке мы будем вспоминать сегодня прошлое. Вот эта табуретка из реквизита. Здесь есть, как положено, жестяная инвентарная бирка. И представьте себе, на ней обнаружился год изготовления, 1951. Итак, этот новый 51 год мы с вами встретили. А теперь продолжим тему двора. Как вы понимаете, двор жил не только песнями, но и многими другими разнообразными интересами. А пока я вызываю на сцену двух, можно сказать, знаменитых московских голубятников. Владимира Сергеевича Воронина и Владимира Михайловича Горючина. Пожалуйста. Ну вот у меня такой вопрос. Владимир Михайлович и Владимир Сергеевич. В чем смысл этой страсти, да? Я вам скажу так. Я вырос в такой семье, где у нас были всю жизнь голуби. И всю войну они были у нас. Когда только война началась, тогда отбирали голубей. Они у нас отобрали, потом через 2-3 месяца вернулись. И вот я помню себе, как только начал ходить, я с голубьми связан. Значит, 51 год для меня знаменателен тем, что сначала эти голуби достались среднему брату. Когда он уходил в армию, все передал мне. 51 год, я как раз закончил ремесленное училище, только стал самостоятельно работать уже, приносить первую зарплату матери. Вы знаете, как тяжелое время какое было. Но все равно мы, пацаны, помню, чем только после войны увлекались. Мы спортом и голубьми. Голубьми увлекались поголовно все. Вот в нашем дворе там были 5 или 6 человек, которые держали голубей. Голуби. Что это такое? Вот у меня голуби, которые выращены были в Ржеве, наверное, не то что, наверное, а это 200-300 лет тому назад. Называются эти голуби краснопегие. Ну, потрясающая вот, красота. Фиолетовый, зеленый. Нет, он красный. Красного цвета. Это знаменитая порода голубей. Вот это почти это медали всей Европы. Единственное, где я не был, в Англии и в Японии, так? А здесь вот в основном это все большие золотые медали. И вот за эту породу, так? И за Володину породу, потому что я монахами тоже занимаюсь. Вот. Я вам сейчас покажу голубя, который я уже на протяжении 30 лет занимаюсь и улучшаю. И эти голуби называются московские монахи, как по породе. Но их все называют почему-то воронинскими. Вот я вам сейчас этот голубь... Как вы думаете, почему? Ну, потому что я их усовершенствовал. Потому что вы Воронин, да? Да, настолько я их усовершенствовал и сделал такими красивыми. Вы посмотрите. Ух ты! Эти голуби участники всех международных выставок. И наших внутрисоюзных, как СССР, и сейчас в СНГ. Вот у меня есть даже медаль здесь, в Болгарии, на международной выставке. Эти голуби завоевали золотую медаль. Скажите, пожалуйста, Владимир Николаевич, Владимир Сергеевич, голубей, говорят, не только разводили, их еще переманивали, воровали, выменивали. Все бывает. Было дело. Расскажите немножко да. про эту сторону жизни. Даже сейчас происходят еще кражи голубей. Вот. Ну, находят некоторые прилетают голуби, а, как правило, вообще они пропадают. И поэтому вот эти голуби, они для нас очень уникальные. Мы вкладываем всю свою жизнь, то есть независимо. Я вот со своей женой уже прожил 40 лет, у нас будет 28 декабря 40-летие. Вот. Поздравляю вас заранее. Она, между прочим, здесь. Вот. Значит, в чем хочу сказать. У меня сын и дочь. Я думал, что по наследству будет передаваться это все. Сын никак ну, после меня не хочет заниматься. Так вот, сейчас у меня внучок, вот он уже, ему сейчас 7 лет, он уже в школе. Вот я ему подарил одного голубя, он уже за ним ухаживает, и на выставке он завоевал 2-е место. Вот так вот. Есть рассказ Юрия Трифонова «Голуби», и там такая приводится печальная история, хотя, может, это и неправда.
дескать, в Москве как раз вот в это время, где-то начало 50-х годов, голубей было приказано извести. Нет, это было в начале войны. В начале войны. Да, это было, отбирали с голуби. Но Почему? вы знаете, там было связано вроде того, что голуби это могут какую-то донести депешу там вражескую. Вы знаете, тогда как-то насчет этого относились к этому. Когда немцы были под Москвой, то был здесь строжайший приказ о том, чтобы всех голубей забрать. И их забирали. Вот был такой, он недавно умер, Шибанов, вот, знаменитый голубевод, значит, он сдал всех своих голубей, и он одновременно сдал ведомость. Они, потому что все с кольцами, вот у меня даже голуби тоже все с кольцами, с родовыми, здесь написано инициалы мои, все. И у него также были. Через неделю эти голуби прилетели. Дворник сообщил о том, что Шибанов не сдал голубей, и его арестовали. И вот когда он на Лубянке был, он предъявил ведомость. Я, говорит, вам сдал их голубей, значит, я их сдал, и только из-за этого вы отпустили его. Вот здесь, около метро Лермонтовской, жил такой Домашнев. Это один из тоже известных голубеводов, так? Он 5 штук не сдал. Вот из-за этого он был расстрелян. Печальная история. Конечно, мне больше нравится предыдущая, говорящая о том, что голубь – это такая птица, которую нельзя удержать даже на Лубянке. Вот мы тут приготовили что-то вроде шеста. Как им пользуются? Я никогда не видел. Ну вот Володя, наверное, больше. Я не гоняю, так? Я вывожу. Ну, а шест я вам сейчас продемонстрирую. Как пользоваться этим шестом. Покажите, пожалуйста. Жалко, здесь закрытое помещение. Я бы, конечно, принес голубя, которого можно было бы выпустить на волю. Значит так, у наши голуби всегда сидели на крышу. Ну, выгоняешь их утром, покормишь, как правило, выходишь чуть в свет, берешь шест в руки и как свистнешь по-залихватски. Как? Вот так вот, как. И голуби взбиваются в стаю. Вот нам голубятники напомнили один из характерных звуков двора, это свист. Сейчас уже меньше это. Вот, кстати, кто умеет свистеть еще? Ну, давайте свистни. Минуточку, минуточку. Тут женщина. Это гораздо интереснее. А теперь Это я. ничего. А теперь я. Спасибо большое. Давайте сфотографируемся.